И перед началом видео не забывайте ставить лайки и подписываться на канал. Всем привет, ребята! Вы на канале Кокобол. И со мной сегодня Кирилл. Привет! И мы сегодня будем убивать всех боссов. Вот как строить на первом море. Да, но мы можем и на второй пойти, только мы не идем туда, потому что мы не всех боссов можем. Первый есть. Давай останавливайся, ребенку. Камеру вырубай! Поехали. Поехали. Следующего. Да. Идем на следующий. Ты лети, я дойду пока что. Ну ты можешь плыть, лучше плыви. Да не, у меня полет быстрее. Ну, я знаю. Там у тебя быстрее. Так, ага, это следующий тест у нас на земле локации. Нет, не на зимней, а на этой вот, на пиратской. Ну, на пиратской, потом на земле. Да. Потом вот этот, ну, на эту 120 уровень, где надо, Да. эти башни. Нет, следующий босс нет, на локации нет босса. Это сейчас, вот туда вот надо попасть. Ну да, где-то в ту сторону. Ой, я даже задание на него возьму. Ну, тебя этого босса ты его убиваешь. Этого босса. Давайте там где. Вон, я смотрю, как ты Давай, убиваешь. снимаешь. Снимаю. Точно? Точно. Второй босс убит. На следующий. Да, пошли. На ледяную локацию. Давай сейчас в пиратскую деревню, а оттуда уже на зимнюю. Я, кстати, могу телепортироваться туда. А? Я могу телепортироваться в пиратскую деревню. Этого босса, ну, если ты убьешь. Вот по Да. очереди. Да, ты, я. Ладно, берем меч и пошли. Ну, это для меня будет 130-го, потом для тебя, а какой для тебя потом? Ну, там где-то на магне, кажется, будет на меня. Не, ну, магнит. Блин, тут челики. На зимней локации. Да, и босса нету. Ладно, подождем. Ребят, мы включимся, когда появится босс. И мы вернулись, вот босс заспавнился. Давай, Мы должны его... Сейчас я камеру поправлю. Никита, я сейчас быстрее вкручу босс. Да, Никита! Ну, извини. Убил. О, мне даже его голова выпала. У меня она есть. Она есть. Ты знаешь сколько? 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 12. А у меня знаешь сколько книг? Сколько? 45. Классно. Это какая следующая локация-то? Тюрьма. Тюрьма сбоку. Это возле фонтана. Понятно. Ну, это свой для меня будет. Да, этот босс там будет для тебя. Последний босс для меня будет, класс. А я пока что его пальто одену, чтобы он видел, что я его брата родного убил. Я уже вот иду до локации. А это ж тебя надо будет ждать. Ты ж должен набивать, зачем меня ждать? Чтобы ты снял. Ладно, дойду. Бегу, пупсик. Я бегу к тебе, пупсик. Кстати, Кирилл, ты, кстати, заметил, что тут есть челики русские, можно в клан добавить. Да? Вот, посмотри в чат. Тут русский? Ну да, русскоязычные. Ну да, в принципе. Ну, ты добавляешь, потому что ты создал это
босса тут нету. Молодец, классно. Что его нет. Ай, молодец. Ай. А, пока что пойду покачаю тут. Дыхание Окей. дракона. Тихо. Ни одного босса пока что нет. Не, один есть, тут один босс есть. Ну, твой босс есть. Да, мой, да. И Свена нету. Не, Прекрасно. это твой босс, это твой. Я же должен убить это. А, да, это мой. Ты слабый. Это твой. Ты убил уже слабого? А? Ты убила первого босса тут? Нет, он уже 6. Я приплыл, и его не было. Ай, стоп, секунду. А я, Так, пока буду хотя бы как-то, но качать дыхание дракона. Скажешь, когда мой? окей. Как-то этого добью. Я пока буду тут. Мне надо, я бы сейчас, наверное, его добью своим Блин, тут будой. какой-то челик. Чел, ты нарываешься? Ну, что за дурак? Куда ты? Ну, ладно. Тут чел нарывается. Все, я его убила, твой босс. Твоего босса тут еще пока что нет. Тут какой-то... Если что, Свен босс, это будет, кстати, твой. Ага. Без Свена это же будет твой, ты знал? Ну да. Ну я же говорил, когда еще плыли. Тут какой-то челик на меня нарывался. Зря он это делал. Убил. Конечно. А что ты думал? Да Кирилл, ты твой босс хорошо. появился, Кирилл, твой босс. О. Как раз сейчас дыхание дракона и задание возьму. Я задание взял. А ты заснял, как ты своего убил? Да, что мне снимать? Ладно, иду к тебе, чтобы из твоего босса. Давай. Снять. Снимаешь? Да, снимаю. Кирилл, кстати, фрукт магма, потому что, ребята, вам расскажу, что фрукт Буда и магма это самые топовые фрукты, можно сказать, что на втором море. Да. И на первом море самый крутой это первый. Это совет. Да, это свет на первом море. А на втором это как у меня и как Да, у Буда у меня... ну у меня вот еще есть не Буда свет. Ребят, если хотите, напишите свои комментарии своими именами, мы, может быть, будем вас в друзья добавлять и будете, может быть, с нами будете сниматься. Да. Ну или можно фрукты вам давать, если вы играли в эту игру, и у вас есть второй море. Второй мир его можем иногда трейдить. Ląduję tu za każdym razem, noszą mnie na rękach, skaczę. Tu mówią rozjebane, co? Rozjebane, biorę co zakazane. Świecimy się jak diament, moger to kręci dalej. Niech się kręci dalej. Я буду издеваться над Ребят, короче, мы вернемся, когда этот босс появится. Patrzą na mnie jak na zdobyć. Все, мы вернулись, босс заспавнился, все, погнали. Вообще мы зашли на другой сервер. И это не Ну ладно, не буду играть. Reszta nie może przespać Сейчас nocy. торнадо покачу его. Demony całując się w wagonie. Опа! Patrzą na mnie jak na zdobyć. Опа, давай. Krążą anioły. Ай, мне... Jak narkotyk. Я подскользнулся. Co dosyć Убивание я получил. nie Все. może przespać nocy. Ладно, все, погнали. Какой там следующий Кирилл? Окей. Ląduję tu za Запись? każdym razem, noszą mnie na rękach, skaczę. Tu Ладно, мы, ребята, вернемся, когда мы дойдем до того мира. biorę co zakazane. Привет, мы вернулись, так что я должна быть это. Moger to Давай, я kręci тебя dalej. Где он там? Вот. Убил! Фу. Идем на маму. Да, ребят, мы на магне. Так,
Макса будет мой босс. Да, на магнии обувь. Ой, я сначала- даже знаю, где он заспавнился, но он не в своей пещере. Да, блин, я забыл сундук собрать. Ты там идешь? Да, я просто сундук хочу собрать. А, ты что, сверху? Ой, вижу, как ты куда идешь. Ты куда идешь? О, да, в таком направлении. Антоний, Мы идем по дорожке, чекаем 20 ночи. Он вообще переместился, он теперь вообще на столе. Упал. Вот так поворот. Босс упал. Изморола личка. Ой-ой-ой. Что-то там, не знаю. Что там я клики твои слышу. А, это на меня пират. Ну или как там этот вот солдат напал. Кирилл, ты взял задание на босса? Да, уже только что взял. Вот ты уже приплыл. Следующая локация должна быть это, вот как там она называется. Там, где подводный мир этот вот. Следующая Что? будет. Подводный мир следующий тут будет. Следующий Тут подход. один челик, Кирилл. Челик. А? Тут Ну да. челик. Но он, в принципе, этот... Все, Кирилл, он умирает тут после внутри, босса. убивает этого босса, он тут внутри. Давай. Убивай. Давай, Все, забирай. я забрал сундук. Записи. Идет. Все, начали, там челик просто напал. Там. Давай, Кирилл, ты сможешь. Этот челик реально думает, что я ему надамажу просто так босса, и он его добьет. А, у него пламя, ты этого челика пытался убить? Да, он пытался меня убить. А, точно. Господи, что вы ко мне прям впритык подошли? Целоваться, что ли? Конечно, мы же ж друзья. Ну и что мы друзья? Целоваться-то можно. Ну, можно сказать, что ты просто... Ну, не можно сказать вообще. Ты брат мне, брат крестный, я тебе. Потому что моя мама это крестная твоего брата, Макса. Ладно, Кирилл, пошли на водяную локацию. Следующая нижняя скапия? Или это... Это вот подводная та вот, которая под водой. да, подводная. Мы вернем... Сначала Мы в пиратскую деревню. Ай, да. Сначала. Окей. Зачем? А, да. Ладно, сейчас Чтобы ближе было. Ребята, мы вернемся, когда мы дойдем. Ребят, мы начали. Мы дошли до этого босса. Здорово, да. Я Здорово, даже да-да. его немного успел надамажить. Привет. Здорово, да-да. Сейчас давай я его до той Как стадии, когда он переродится. О, все, переродился. О, у него даже лицо как-то изменилось. Я его сейчас убью, Кирилл, на раз-два. Не надо помощь. Давай. Он до меня даже не дойдет. У меня даже хп не сносит, у меня 5к. Блин, ничего не выпало, жаль. Ладно, мы его убили. Теперь идем на следующую. О, блин. Это нижняя скайпия. Телепортируемся на пиратскую деревню. Оттуда уже на нижнюю скайпию. Угу. О, Никит, тебе повезло, тебе вообще самый сильный босс. Или тебе не повезло? Кстати, Кирилл, мы даже почти 3 ляма апнули. В нашем плане. Давай, сейчас давай я тебе... Мы вернемся, когда доплывем. Наверное, долго займет времени. Сейчас давай ты снимаешь. Ладно, ребята, мы вернулись, так теперь только мы вот этого босса просто не убивали, так что этого будем убивать. Кирилл убивает. Сайбер-эксперт. Я буду его сейчас убивать. Ха-ха-ха. Давай, Кирилл, ручками. Давай, ручками. Давай. Не, я Ручками. хочу его же шкатаны его убить. Давай, Кирилл, ты сможешь. Ой, блин. Тут нашел мой только друг что это мы тут в клан челика добавили. Сейчас напишу. Все, убил. Я написал, он просто спрашивал.
Как хочешь, написал я. Какой? Напиши, Кирилл, не сейчас, потому что мы боссов убиваем. Сейчас, ребята, мы вернемся. Ты задание взял на него? Да, я взял задание. Все, ребят, мы начинаем этого босса. Теперь этого убиваем. Джей, it's Body. Никит, я его сам почти убил. Ну это мой босс, что ты убиваешь его? Что ты нападаешь на Я моего тебе его друга? надамажил, чтобы тебе быстрее было. Кирилл, он в деревне, наш друг написал. Мы нашли друга, который с нами за боссами хочет ходить, но у него маленький левел. Ну ладно. У него 18-й. Ну или какой 19, у там где-то 19. 19 уже. Ого. Надо будет помочь, когда мы закончим видео. Может быть, поможем. Блин, тебе повезло, у тебя самый последний босс. Чего не должна повести? Кирилл, хочешь, может, ты хочешь, я на тебя оставлю, чтобы ты, может быть, очки выбьешь с него. О, давай. В принципе, очки у тебя есть. Ну, мне они не надо. Кстати, с него А мне могут... для скорости иногда надо. Кстати, будет. тут из него может выпасть вот эта вот палка его. Да? Да, и вот эта вот штука, которая сзади его, и палка может выпасть. Ребята, А, вам... ну это вот палка, я знаю, что может выпасть, потому что во втором море у многих эта палка. Ну, в Первом море даже не у всех, но есть такая же Кирилл, он на меня загрелся. Это что, твой босс? Чего он на меня загрелся? Я ему тоже КП чуть посошу, как и ты убивал для меня. КП оставлял мало для него. Он федерал меня тоже убить не может, ладно. Забивает, все остальное ты убиваешь. Сейчас. А, вот, он телепортировался. Давай, Кирилл, ты сможешь его убить. Скажите, Нет, босс... так он твой. Он твой. Мне же очки надо. А, ну ладно. Да, это мой, как мой. Я просто его тебе набивал. Чтобы я и немного этого дыхания дракона смог. Все, пошли, мне ничего не выпало, ладно. А давай телепортируемся в деревню. Ладно. Нет, надо же забрать этого вот, как-то вот. Егора? Да. Короче, ты А где? телепортируйся, пока что иди убивай, там жди меня. А я сейчас с Егором туда по-бырому доплыву. Окей. А ты знаешь, в какой он стороне? Да, Окей. Точно? точно. А, Егор тут, Егор тут. Где тут? Ну, в пиратской деревне. А, я тоже туда. Кстати, это лодку сделай пока что. Я ему написал. Ок. Пусть на этой мы плывем, окей? Ладно, садитесь. Егор, а где Егор? Ребята, мы вернемся, когда мы доплывем. Ребят, ладно, мы вернулись, теперь должны добить этого босса. Так, блин, я его не вижу. Самый сложный босс, самый сложный. Ну, можно сказать, что самое сложное это вот в море, Том. А? Может, самое сложное это в море? Вообще, Ну, я в не море знаю. и этот, они самые сложные. Это тот, потому что у него всякие суперсилы, а вот это вот, вот это вот, чтобы попасть во второе море, я вообще молчу, он слишком легкий. Согласен. Во Кирилл, второе добивай. Потом ты добивай ты. Теперь добивай ты. Пока что. Потому что это ж твой босс. Потому что я двоих убил. В принципе, почти. Все. Пусть... Вот. Кирилл, пусть один раз этот ударит наш друг, который в команде. Пусть Я его один раз. несколько раз уже бил. Ну, может, ему тут... Блин, он сдох. Ага. О, блин. Босс. А он мне мало сносит. У меня потому что 5000 хп. Босс нарывался. Что там? Он ему апнул что-то? Нет, ему ничего не далось. Ладно, ребята, и на этом мы будем заканчивать. И всем пока-пока и до Пока-пока. встречи!